Давай, Рыжуля, добавочки, петушков тебе. Анфис, ну не доел уже. Ну не доел уже, обедаешь. Все, так, на тебе еще почти это положу. Давай. Дыма, же будешь еще добавки, да? Давай. Кс-кс-кс. Давай еще добавки положу. А, что-то плохо открылся пакет. Ты что закашлял? А? Дыма, что это такое? Ты не заболела случайно? Ну, ты давай это, прекращай. Прекращай это дело. Рыжик питонит.